И сердце девичье забьется с восторгом чувств. Не для меня, не для меня, журчат ручьи, текут алмазными струями. Там, где Аева с черными бровями, она растет не для меня. Слезы горькие прольются. Такая жизнь рождет тебя. Декабрь, и холода стоят, и некий молодой солдат в жене Якутской госпитальной трамвая ждет. Его семья в эвакуации в Сибири, чужие лица в их квартире, и он свободен в целом мире. Он в отпуску, как был и я. Морозит звонок, как подкова, перефразируя Глазкова, трамвая как официант. Когда их ждешь, то не идут. Вдруг снег посыпал, клочья ватки слетели с неба там и тут. Потом все гуще и все чаще. И вот солдат, как в белой чаще, полузасыпанный стоит и очарованный глядит. Был этот снег так чист и светел, что он сперва и не заметил, как женщина из-за угла к той остановке подошла. Вгляделся, вроде бы знакома. А, у кого-то из их дома бывало часто до войны. И он тогда, подросток праздный, тоской охваченный, неясный, за ней следил со стороны. С ухваткой, свойственной пехоте, он подошел. Не узнаете? Она в ответ: не узнаю. Я чуть не час уже стою, и ждать трамвая безнадежно. Я провожу вас, если можно. Куда? Да хоть на край земли. Пошли. Ответила: пошли. Медленно летящим снегом, и каждый дом заворожен его пленительным набегом. Утек, как легкий ровный душ, без звука и без напряжения, тысячам усталых душ дарил покой и утешение. Он тек на головной платок, и на ресницы, и на щеки, и выбившийся завиток плыл, как цветок в его потоке. Притихший молодой солдат за спутницей следил украдкой, за этой выбившейся прядкой, так украшавший снегопад. Я здесь живу. А вам куда? Мне никуда. Но не беда, переночую на вокзале. А там, ведь есть же города, куда доходят поезда. Они неловко помолчали. А можно к вам? Сказала: да. Прошли заснеженным двором. Стряхнули снег, вошли вдвоем в ее продрогшую коморку. Сейчас мы печку разожжем, сказал. И его восторгу пришел конец. Так холодна была коморка и бедна. Но вскоре от буржуйки дымной пошло желанное тепло. В окне, скрывая холод зимний, лепились хлопья на стекло. Какая радость в дни войны отъединиться от погоды, когда над вами не вольны реки и прихоти природы. Кто помнит стужа и окоп, и ветер в бок, и пуля в лоб. Он отвернулся от окна, от города, от снегопада, и к ней приблизился. Не надо, сказала, сделалась бледна. Он отступился. Вот досада. Спросила, как вас звать? Сказал. А вас как? Отвечала: Клава. В окне легко и величаво парился зимний снежный бал. Кружилась вьюга, вдаль вальса, снег падал и опять сливался. Смеркалось.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и теперь надо мною она кружится. Ты меня ждешь, и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. Я вернулась в мой город, знакомый до слез, до прожилок, до детских припухлых желез. Ты вернулась сюда, так глотай же скорее рыбий жир ленинградских речных фонарей. Узнавай же скорее декабрьский денек, где к зловещему дегтю подмешан желток. Петербург! Я еще не хочу умирать. У тебя телефоны в моих номерах. Петербург! У меня еще есть адреса, по которым найду мертвецов голоса. Я на лестнице черной живу. И в висок ударяет мне вырванный с мясом звонок. И всю ночь напролет жду гостей дорогих, шевеля кандалами цепочек дверных. Ленинград! Я еще не хочу умирать! Здесь птицы не поют? Деревья не растут, и только мы плечом к плечу бросаем землю тут. Горит и кружится планета над нашей родиною дым. А значит, нам нужна одна победа!